7 значит, числа сентября приехали из управления благоустройства Мотовилихинского района и решили установить у нас бордюры, которые нам совершенно были не нужны, так как у нас было все в порядке. А вот дорожку, которая у нас требует ремонта, они решили не делать. То есть будут потрачены деньги, совсем как бы они будут пущены на ветер, эти деньги. Совершенно эти бордюры не нужны. Лучше бы они что-то благоустроили другое, скамейки бы нам поставили. Бордюры, говорят, будут очень высокие, что пожилые, которые у нас вот тут большинство живут, им будет очень трудно перешагивать через эти бордюры. Дальше они у нас повредили корни деревьев, которые могут засохнуть. За этими деревьями мы ухаживали, очень много было птиц. Я здесь недалеко работаю и каждый день хожу на работу вот по этому двору. Сегодня прихожу, увидела вот эти раскопки, но я считаю, что это ненормально такие, извините, рвы выкапывать ради того, чтобы поставить бордюры. Может, их и надо ставить, но не перекопать же практически весь квартал ради этих бордюр. Но это мое мнение. Я не знаю, может быть, я не совсем права с точки зрения строителей и дорожников, кто это делает, но это ненормально, ходить невозможно. Это не шоссе, не скоростная дорога. Для чего здесь нужны высокие бордюры? Ну, не знаю, может быть, огородить площадки, может быть, это и надо, но бордюры, закапывание денег. Это мое личное мнение. Начнем с того, что это вообще делается работа, которая должна делаться за жителями самими, а это им помощь. Это ведутся работы по ремонту дворового проезда, который ремонтируется во благо этих же жителей, так как покрытие находится в ненормативном состоянии, борт находился в ненормативном состоянии, с газона падала грязь, чем затрудняло состояние проезда, он постоянно был грязный, самим жителям проходить невозможно было. Ремонт борта выполняется таким образом, что демонтируется старый борт и устанавливается новый. И раскопать траншею, не задев корни, это просто невозможно. Корни данных деревьев задеты совсем чуть-чуть, и деревья будут расти. Все проезды были выбраны по заявкам компаний, управляющих компаний, которым жители доверили свое управление своими домами. Бордюр будет высотой 15 сантиметров, что полностью соответствует требованиям ГОСТ, обычный бордюр. То есть, если где есть сходы на переходы, то будут пониженные, естественно, бордюрины ставятся. Как это положено и как это делается везде. В этом проезде я ничего не скажу, в этом дворе. А где есть нормальные цивилизованные тротуары, то на них будут нормальные цивилизованные сходы сделаны с пониженным бордюром. Устройство бордюров во всех работах, нет, на всех видах проездов, дорог направлено на то, чтобы препятствовать движению заезда автомобилей на газоны, попадению грязи с газона на проезжую часть, а также самая главная роль бордюров для обеспечения водоотвода. То есть вдоль бортов стекает вода. То есть без бордюров здесь будет больше скапливаться воды, здесь будет грязь выноситься с газонов машинами.